Главное дожить до утра. Всем еще раз привет. Мы сейчас тут... Нет, не всем. И как ты туда забралась? Кто кушает, смотрит видосы, тем тоже приятного аппетита. Мы уже вовсю разбиваем лагерь. Устанавливаем палатку. Вот здесь у нас будет кухня. Да, я его сняла, кстати. Мы пока ехали по этим арматурам, капец, столько, блин, нервов пока ехал. Он же с этой стороны, нет? Вообще на задней машине с той стороны. Мне казалось, с той стороны нет? А, вот здесь. А, вот. Да, точно. Сейчас не спускает ничего. Пока нет. Пока нет. Короче, была плохая идея ехать по этим арматурам. Очень плохая идея. Если честно, здесь страшно. Блин. Я надеюсь, все нормально будет. Мы так чуть прошли, окрестность посмотрели. Погулялись. Там в той стороне рыбачит кто-то. Мы не стали показывать себя. Так чуть просто прошлись и все. Надеюсь, все нормально будет. Машину вот так поставили. Здесь вот деревья, кто-то веревки вешает. Вот такие вот натягивают. Я не знаю, может, вещи сушат, что. Ну, в общем, здесь люди бывают. Это, так сказать, необитаемое место. Плюс вот здесь маленькая дорожка. Вот здесь. Вот оттуда мы приехали. Ну, я надеюсь, что никого не будет. Я надеюсь. У нас нет выхода, потому что на таком колесе и вообще с такими колесами и ночью мы уже не уедем, не сможем, что мы сюда добирались 2 часа, 20 километров в час. Очень тяжело, поэтому у нас нет выбора, и мы разбиваем лагерь. Здесь у нас будет палатка стоять. Сейчас все туда вещи максимально много накидаем. Теплых, кухня. Сейчас я с газом разберусь. У нас такая классная есть плитка. Вот такая вот шикарная. Прям вообще сейчас все протестируем. Вот. Единственное, что плохой минус, что мы не брали с собой насос. И получается, что с колесом вот проблема. И надеюсь, до утра не спустит, что это просто сверху царапина. И придется как-то ехать. Тут еще связи нету. Короче, все включено. И связи нету, и с колесом проблема. И время уже позднее. И как-то так. Надеюсь, все нормально будет. Главное, чтобы холодно не было. И главное, чтобы никого не было. И все. Вещей мы взяли очень много. И теплых, там, зимних, и карематы, и спальники. Все есть. Поэтому надеюсь, нормально будет. Вот. Главное не переживать, не нервничать. Вот так вот. Все хорошо будет. Капец, у малыша уже путешествие. Ну, конечно, родители сумасшедшие. Как-то так. Так. Ну вот, мы вообще здесь, да, сделали себе кухню. Вот здесь. Но сейчас подумаем, что лучше ее перенести вот сюда, потому что там удобнее. Сейчас мы сядем вот так вот, да? Стол типа поставим себе и все. Да. Ну все, давай туда. Солнце уже вон как садится, уже 7:30, время капец пролетело. Вот наша палатка, которую мы установили. И мы оттуда переехали сюда, потому что здесь прям идеально у нас как столик прям. Мусор не наш. Да, этот мусор не наш, потому что мы мусор вот в пакет складываем. Вот, я сейчас кофту надену, я шапку, потому что я капец мерзляк. Я решила шапку лучше надеть. Хорошо взяли с собой ее. Вот, смотрите, как красиво. Ну, вода красивая, да? Да. Вообще красиво, Влад, честно. У нас легкая нервозность, мы честно признались друг другу, потому что капец непривычно. Надо войти в ритм. Надо, да, войти в ритм, страшно и все такое. Вот. Сейчас я кофту еще сверху надену, шапку, и будем пить чай. Мы тут уже лапшичку заварили, взяли свои палочки китайские, все как положено. Мясо, у нас сосиски потом на костре здесь пожарим. Я сейчас мясо сразу же поставлю. Да? Давай подогреем его. Угу. Подсними.
подогреем сейчас мясо, будет вкусненько. А то оно, Включил. даже оно, знаешь, типа даже пусть даже как поджарится, будет вообще класс. Уф, ничего себе, она мощно стреляет. Офигеть. Все, мы сейчас туда мяско позакидываем. Наши кружечки. Хлебушек мы взяли в Магнуме, луковый. Кстати, только в Алмате он есть. В Карагаде почему-то я его не видела. Может, есть. Соль я взяла, не забыла. Хотя бы хорошо. А, огурчики домашние с нашего огорода. Картошку сварили. Вообще еще хотели порыбачить. Взяли кукурузу. Влад взял удочку. Думали пойти и порыбачить, потому что 100% здесь рыба есть. Но сейчас быстро перекусим. За ветром не будет. А, не буду. За ветром вряд ли будет, но можно попробовать. Кто нам мешает? Да, да. Классно. Фонарик взяли, в принципе, посидим сейчас. Что делать? Интернета нет, ничего не рыбачим. Связи нет, интернета нет, ничего нет. Да, поэтому мы сейчас будем развлекаться как можем. Ну, классно. Волнительно, но классно. Вот. О, ничего себе, как классно жарит. Ого-го. Надо было только масло, да, пригореть, нет. блин. Я поэтому положил вначале это. Может, водички чуть-чуть или как? Как думаешь? Ну, хотя... Ой, да, слушай, мы так можем картошечку вон ту поджарить. Она холодная. Я надеюсь, все будет хорошо за ночь. И я утром сниму видео, какой, как было хорошо, тепло, здорово. Мы живы. Мы живы, да, и все, А все удочка отлично. там осталась? Удочка, да, кстати, я ее... Нет, я сюда точно не приносила. Ну, я вроде... У нас в палатке просто куча зимних вещей, просто куча. Ну, потому что возле воды всегда холодно, поэтому все вытащили. Ну все, мы кушать. Там уже закат уже вон закатился. Так, ну, Мы почти покушали. Посмотрите, какой закат. Вообще бомбический. Цвет невероятный. Закат розово-голубой. Вообще прям обалденно. Просто еще и рамен у нас идеальный. Мы решили пойти порыбачить. Боже, как красиво. Мне так жалко, блин. ну поймали. Чего, больше не хочешь ловить рыбу? Капец, Влад, ты что, впервые поймал? Или нет? Первый поймал. Впервые в жизни поймал рыбку, блин. Не, не первую, ты что? А, не первую? Ну, в Нет, смысле? я говорю, сними то, что ты это, А. про рыбу. Впервые, короче, ну, Первую со рыбу. мной, да, первую, в смысле, рыбу поймал. И я такая, блин, классно, весело. Когда я увидела, мне так жалко стало, капец. Бедная рыбка, ну мы ее отпустили. Ее, конечно, можно было пожарить, суп сварить, но, блин, мне ее жалко. И мы ее отпустили. Доброе утро. Самое главное, что мы выжили. Палатка у нас капец, здесь было тепло, прям даже жарко, очень классно. Доброе утро. Смотрите, какой рассвет. Какое солнышко. Но очень холодно, потому что ветер. Ну, утром всегда холодно. С 4 ночи до сейчас часов 10 утра будет очень холодно. Ветер сильный. Боже мой, из-за этого ветра капец ночью. Потому что вот эти вот все хвостики от палатки, они вот так вот болтыхались, и вообще не поймешь. Надо было, оказывается, камнями все это положить, заложить, тогда было бы нормально. Оно стучало так, как будто... Кто-то ходит вот так, да. Вот так И он идет. двигал камни. Вот этот ветер. Да. Камни, песок. И вот звук И реально мы шагов. проснулись, и время было, считай, сколько? 11:30 было. Ну, что такое, да. Не, мы просто проснулись. Тогда еще не было такого звука. А, Это прям ночью было. капец.
Короче, вообще весело было. Ну ничего, сейчас мы умылись, сейчас оденемся, уж что холодно. Вот в этой кофте холодно. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. Собрались, все запаковали. Смотрите, после себя всегда обязательно оставляем чистоту. Все убрали. Еще раз запечатляем. Смотрите, какая красота. И все, сейчас наша задача это выехать будет здесь аккуратно, потому что куча камней, куча стекол, куча всего. Аккуратно выехать наша задача. Дальше у нас путь до Приозерска.